Вы никогда не задумывались, почему дьявол бензопилы настолько силен? И почему почту так сильно боятся демоны, если он обычный дьявол оружия? Сегодня мы как раз об этом и поговорим. Здорово, ребятки анимешники, у микрофона Зик. А вот ребята, которые оставили свой коммент под прошлым роликом. Ну а мы начинаем. Для начала давайте поговорим о концепции рождения дьявола в этой вселенной. Дьяволы в Человеке-бензопиле рождаются из коллективного страха и являются прямой его интерпретацией. А чем сильнее был представлен этот страх, тем сильнее и могущественнее были демоны. К слову, их внешний вид и способности и есть олицетворением рожденного ужаса. Так, демон-бомба олицетворяет страх человечества перед сокрушительной мощью детонирующих взрывов. И сама она похожа на ходячую бомбу. Дьявол-огнестрел похож на огнестрельное оружие и олицетворяет человеческий страх быть убитым этим оружием. То же самое относится к дьяволу-лису, демону летучей мыши, пиявке, осьминоги и тому подобное. В общем, думаю, с этим мы разобрались. Однако не всегда страх может воплощать ту или иную способность демона. Например, демон ада, который способен телепортировать свою жертву в ад. А связано это с тем, что люди после своей смерти из-за неправедной жизни боятся ощутиться в аду. Другой пример — это первобытный дьявол тьмы, который способен призывать мечи. Казалось бы, при чем здесь мечи и тьма? Однако на самом деле это связано с давними страхами людей быть убитыми врагом, скрывающимся во тьме, или страх погибнуть от неизвестности. И так уж сложилось, что тьму начали ассоциировать с мечами. То есть сила первобытных дьяволов на самом деле не так уж и проста на первый взгляд, как может показаться. А все потому, что с течением времени их способности эволюционировали, и таким образом связь между страхом и опасностью перед определенным предметом становилась не так очевидна. Это же относится и к дьяволу бензопиле, который помимо своей принадлежности к оружию имел одну очень имбовую способность, приводящую в ужас даже демонов. Изначально демон бензопила представлялся как герой ада, дьявол оружия. Обитатели преисподней его одновременно боялись и боготворили, ведь перед его силой трепещали все, кто был у него на пути, и в буквальном смысле никто не мог его убить. Ведь даже если и находился такой противник, который был способен навредить ему, то почта не перерождался, как все остальные демоны после смерти. Этот дьявол в буквальном смысле не умирал, а восставал вновь и вновь, выпивая вражескую кровь и вновь заводя свой двигатель бензопилы, звук которой противники запоминали даже после своего перерождения. А ведь, к слову, переродившиеся дьяволы теряют все свои былые воспоминания и возрождаются, так сказать, с личностью с чистого листа. И если у вас возникают вопросы, как этот милый песик мог творить весь этот ужас, тогда я вам отвечу, что это был его не истинный облик. Будучи в преисподней, дьявол бензопилы на своем пути уничтожал просто кучу демонов. Собственно, поэтому многие обитатели преисподней как боялись его, так и почитали. Однако в прошлом он столкнулся с 4 всадниками апокалипсиса и дьяволами орудий, где после ожесточенного сражения почту сильно ранили, что в итоге и вынудило его принять облик, так сказать, собаки, дабы сберечь силы. После он сбежал из ада и на кладбище встретился с главным героем Денджи. Ну а дальше вы и сами знаете. Дружба, смерть и рождение гибрида людской особи и дьявола под названием Человек-бензопила. Сила дьявола бензопилы, как демона оружия, как раз и заключается в его бензопилах, которыми он способен разрывать на куски плоть своих врагов. Однако, как я уже и говорил, помимо своей принадлежности к оружию, как дьявол, так и Человек-бензопила имел в своем распоряжении имбовищую способность, а именно полностью уничтожить демона. Для этого ему нужно сожрать своего противника, что приведет к полному стиранию всех воспоминаний, связанных с ним, а значит и страха. То есть таким образом жертва теряла даже возможность переродиться, ведь не было больше ужаса, который питал их. Так, например, Кишиба не знал о таких вещах, как атомная бомба и ее опасности, что говорит нам о том, что в прошлом дьявол бензопилы поглотил соответствующего демона, заставив
заставив тем самым забыть людей о событиях, вызывающих этот страх, а значит останавливая проявление демонов, питавшихся этим страхом. Вот только эта сила совершенно никак не связана с бензопилами. Этот факт наводит нас на мысль, что дьявол бензопилы может являться первородным, поскольку его сила эволюционировала от изначального страха быть разорванным на куски его оружия к возможности быть стертым навсегда из этого мира. И тут есть два варианта, как это вышло. Первое — это как основополагающее этого мира. Страх, порожденный людьми, которые боялись быть забытыми навсегда. Однако данную трактовку очень проблематично связать с бензопилами. Так что тут больше всего подходит второе предположение. Эта стирающая способность произошла от самих демонов, которые сражались с дьяволом бензопилы, буквально державшим в страхе всю преисподнюю. И в определенный момент страх перед бензопилой перерос в страх быть убитым навсегда. Именно поэтому многие дьяволы и охотятся на Денджи, человека-бензопилу, поскольку, возможно, в прошлом они также были убиты этим демоном, но не съедены, из-за чего после они смогли переродиться в человеческом мире, но звук бензопилы все еще настораживал их. Именно поэтому они и желали прикончить Денджи и сожрать его самим, дабы стать сильнее. К слову, даже Макима фанатела за демоном бензопилой. Она настолько была восхищена его силой, что была готова даже погибнуть и быть съеденной им, для того, чтобы стать единым целым с кумиром. А на секундочку, она держала в страхе перед своей силой много миллионов людей и даже была способна победить первородного дьявола тьмы. Так что демон бензопилы, смотря на его способности, является скорее всего сильнейшим первобытным дьяволом. Что же, на этом ролик подходит к концу. Пишите свои мысли по поводу этого ролика, выскажите свое мнение, что вам понравилось, а что не понравилось, и несколько комментариев попадут в следующие ролики. Если тебе понравился ролик, тогда лайк и подписка для меня будет лучшей благодарностью, а также не забываем про колокольчик, ведь в последнее время не всем приходит уведомления. Всем спасибо за ваш просмотр, мирного неба вам над головой и всем пока-пока. We'll be right back.